Всем доброе утро. У нас 4 минуты 10. У нас мама должна приехать со смены. Вот-вот. И не знаю, скорее всего, она сейчас у бабушки. Приехала в гости проведать ее, как она там вообще, что с ней вообще, как она себя чувствует. Вот. Сегодня малой ко мне не приедет. Вот. Я сказала то, что я заболела, потому что себя плохо чувствую и не отошла после этих 2 дней, уставшая очень. Ну, у меня действительно очень уставшие на руке. В общем, если что, кто будет спрашивать, это «Уйти красиво» написано. Это фильм, который хочу посмотреть за сегодня. У меня такая привычка, не знаю, вредная, не вредная, на руке себе делать заметки, то, что надо сделать. Я знаю, что для кожи это нехорошо, но мне так, не знаю, как-то так легче запоминается. Не знаю, в общем, я так люблю делать. Вот. Как-то так. Ну да, дальше посмотрим, что будем делать. У нас хрен знает сколько дня. Сейчас дня. В принципе, не так много времени прошло. Мама приехала с работы. Блин, забыла снять то, что она купила. Ну, там не совсем много, чуть-чуть на завтрак еды купила. Вот, я смотрю Harry Potter. Вот. И на улице жара. Вероника собирается на море с ребятами, с Ромой, с Андреем, с Тамилой. Вы не знаете ее еще. С Тамилой и еще с кем-то. Или, по-моему, только с ними, не знаю. Вот, я не захотела ехать, не хочу, как-то ни настроения нет. Такую жару, я такую жару не переношу, для меня это тяжело. И как-то не очень хорошо себя чувствую. Вот. Поэтому у меня сегодня такой лентяйческий день. Чуть попозже пойду схожу в душ. И планирую сегодня почитать. А что же? Ты что, снимаешь? Вот только начала. Мы гулять вышли. У нас Саныч, а у нее сегодня красивая прическа. Ужасно, не надо. Красиво. Лучше бы на лысо поборилась. И Олежка. Его братишка застрял в туалете. Козел! Встает вечно. Он вряд вечно встает. Я обязательно этот влог скину, Артем. Да. Хотя бы так, фотка. Это не фотка, это видео. видео, дебил. А, ну ладно, всем привет. И всем пока. Да. Хай-хай. Ты в засвете, подожди, сейчас пока. сфокусируется. Ну, неважно, ты все равно в засвете. Привет. Пока. Саш, а ты здоровалась. Пока. Ника, ты... Я не Ром, здоровалась. ты такой красный, слушай, как будто ты бухал несколько дней. И Андрей. Мы делаем костюм. У Андрея опять светятся глаза. Он Блять, тут слишком жарко, иди ты нахуй. А это свет же-то, не? А, ты снимаешь. О, вот тут светится самый главный. Лер, тебя не жалко. Этого всего не было, поехали. А у меня палочка сгорела. Я уезжаю завтра с утра. Какой же ты говнюка. Сука! Щука! А я Дай. потом уезжаю от Рому 31 или 3. Я суетились, прыгну с этой скалы. Ты никуда не... А потом перейду в другую школу. Ром, ты как таракан-дебил. Это новый вид. Она чуть не усалась. Да нет, там не усалась. Чуть ли не обосрала. Дальше. Олег, положи его. Держи. Вот, ребята, уже настал вечер. Как обычно, место, которое я с вами прощаюсь. Сегодня у нас получился довольно-таки коротенький влог. Но снимать было, особо некогда. Потому что, ладно, полдня я ничего не делала. Остальную часть дня мы пробыли с друзьями. Потому что остались, действительно, последние считанные дни. Потому что еще чуть-чуть, совсем капельку, и все разъедутся. Завтра уезжает утром Артем, наш друг. Он уедет, может быть, лет на 5. Хотя пообещал приехать на зимние каникулы. Вот. Но все-таки уедет, потому что поступление, экзамены, все остальное. Также Рома тоже, он уезжает, и неизвестно, приедет ли он вообще в следующем году.
В общем, грусти, полные штаны, хотя обычно говорят, что радости полные штаны. Ком в горле стоит, хочется и плакать, и кричать, но ничего. Переживем, перетерпим, главное общаться, не теряться и, не знаю, будем общаться по скайпу, в интернете, но ни в коем случае, наверное, не прекратим общение, потому что все-таки мы дружим с самого-самого детства с Артемом. Хотя с Ромой мы дружим всего лишь 2 месяца, но все равно он стал очень родным. Ну, об Роме потом успею поплакаться, сегодня поплачусь об Артеме. Вот. А завтра я еду к бабушке, мама едет в стоматологию с Вероникой, а я еду к бабушке, она лежит в больнице. Надо проведать ее, навестить, отвезти ей вкусняшки она хотела. Некоторые хотят, там нас кормят. Так что ж, до завтра. Сейчас буду монтировать влог. Всем спокойной ночи. Всем пока-пока.